монтаже с сепаратором я видел реконструкции, мы устанавливали сепаратор. Озвучиваю всегда других производителей, которые хорошего качества. Для ценителей эстетов, в принципе, в большинстве случаев проходит классическая насосная группа, но у нее нет запорного крана, соответственно, есть необходимость сливать с коллектора и сливать первоначально до уровня коллектора. Калибровать обязательно, потому что, во-первых, форму выравнивает, геометрию. Ну, смысл в том, что это все есть в наличии, есть на складе, поэтому можно пробовать.